Я что рассказываю? Вот это знание, что ты снимаешь пальму? Я готова тут. Ты спальню. Не спальню. Снимаешь, Темно? интересно. Не темно. Очень хорошо. Хорошо. Толик с утра гостиница Тель-Авив собирал. Или ты не знаешь? Не, он напрямую ехал. Определюсь. С севера у нас снег, полоса болото. Всем надо узнать, почему это. Кого ты делаешь, да? Шриша, Дракова, Рамля, вот. Супер. Это кто? Вова. Тоже Вова, да? Знаешь, что ты? По-моему, Я неправильно советую. Вова. Вов, что ты делаешь? Какие города? Да? Какой у него номер, спроси. Тройка. Троечник личный. Ладно, спасибо. Заезжай. Господа, по поводу одного автобуса я знаю. Автобус номер 3 едет Аришон Лицион, Рыховат, Лот, Рамле. Ну, автобусы уже, основная часть здесь. Сейчас на месте узнаем по поводу Кфар-Сабы, собственно говоря, и Бат-Яма. Гостиница Тель-Авив. День 36. Площади среди Израиля.